Добрый день, я Декарь Владимир. Хочу вам сегодня показать, как можно одному человеку быстро поставить маскировку на лодке. Насколько это быстро можно сделать. Поехали. Ее же можно пристегнуть, можно просто накрутить и махнуть. Также, как я сказал, вот эту можно часть, если есть где спрятаться, то можно так накрыть, а также можно ее пристегнуть сюда, на эти. Пристегнуть расстояние и также делать. В таком виде уже ничего не задувает, и она как палатка, скажем так. Также уже на этой маскировке мы сделали, можно вот эти две бойницы полностью закрывать, так как они изначально идут большеватые, ну, это, скажем так, то в новом варианте мы можем уже их перегораживать немножко дальше. Вот мы закрыли, у нас стало меньше. Вот. Если мы это делаем еще так, у нас вообще стало маленький проход, который очень удобно, ну, может быть, для большой комплектности охотников это будет маловато места, но почему и делается, что с большим. Вот. Так, конечно, места больше. И оно же застегивается в случае того, что если спать здесь, то можно полностью застегнуть все окошко.
Также и эта часть закрывается. Можно сделать маленькое окошко. Вот. И можно закрыть полностью. Также для третьего охотника сделано еще здесь место. И заодно поправь вот это первое. Угу. Сделано также большое. И можно его уменьшить. Сделать очень маленькое. И также застегнуть. Вот. Но за счет того, что молнии все равно находятся в тех местах, где может стекать вода, то через молнию в палатку попадает небольшое количество воды. Вот. Ну, можно сделать здесь дуги, которые будут выше приподнимать, но это только для ночлега. Так, идем дальше. Здесь у нас окошко, можно на воде так и вылезть с лодки, и просто даже самое необходимое это сходить в туалет. Потому что мы все время при маскировке ищем, куда раскрыться, вылезть. Так, дальше. Лесенка регулируется длинностью. Еще потому что можно ставить на любые ножки. Это больше лестница для собачки. Вот. Ну, так как собачка бывает весом почти как охотник, вот, поэтому лестничка сделана как бы с запасом, что можно и охотнику заходить сюда. Окошко, чтобы каждый раз на молнию не застегивать, поделаны защелки, которые можно просто быстро закрыть. И теперь мы прикрыли застежками быстро. И не снимая лестницу, вот, скажем, у нас все замаскировано. Также вот, и вышли на лесенке. Есть такая регулировочная, которую можно вот, переставлять и регулировать наклон этой. Можно сменить, если у нас будет здесь больший угол борта, то можно выше поднять или же опустить его ниже, еще ниже, для того, чтобы удобнее было собаке заходить в лодку. Вот. Все складывается, ложится в бардачок и также регулируется, чтобы упоры упирались ну, теперь попробуем собрать. Если у нас лодка со скосами, да, то, конечно, удобно вот здесь вылезть и через задний. Вот, также и собачке можно отсюда зайти.
стараемся так двигаться, например, чем удобна эта маскировка, что с ней можно выехать и добрать дичь быстро. Вот. Одно то, что управление в одну сторону хорошее, а в другую упирается в маскировку, стойку маскировки. Поэтому что мы делаем? Мы опускаем заднюю стоек, вот, убираем мотора накид, и уже у нас поворот руля увеличивается за счет того, что начинает ходить маскировка. В эту хорошо, в эту уже можно повернуть. Приехали, вот, подняли и накидывали накид. Накидку можно просто набросить. И уже будет закрыто. Ну, также она все пристегивается сюда. И уже, скажем, почти не задувает. Потому что очень тяжело сделать так, чтобы... Так, где она? Все равно будет возле двигателя места, где будет поддувать сюда маскировку. Ну, так, поехали. Давай. Это уже маскировку, вот ее высота, да, вот. Можно опустить, делать в таком варианте. Тогда у нас получается, значит, это задняя стенка выше, передняя ниже. Вот. Можно еще, скажем, ниже опустить. Но тогда уже получается немножко... Так как при таком варианте у нас получается движение маскировки, поэтому есть специальные ленты, которые все это дело предотвращает. Вот. И вот уже маскировка осталась не двигается. Вот. В таком варианте, конечно, удобно. Задняя стенка выше, впереди ниже. Вот. Теперь попробуем собрать и немножко рассказать, как это все дело собирается. Накидки отстегиваем. Застежки не отстегиваем, по крайней мере задние. Эти накидки закладываем. Передние, задние. И уже не надо никакого занимать рундука, чтобы их сложить. А эта часть сюда включаем.
куда-то выехать при боковом сильном ветре, если нельзя с маскировкой передвигаться, то можно так сложить и уже ехать это не решает, скажем. Ну а когда собираем, то и застегиваем. Ну, дальше застегивать не буду. Я думаю, что понятно. Надо не забывать после каждой охоты обязательно открыть маскировку и просушить, потому что та часть, которая касается воды, она остается здесь закрытой и мокрой, поэтому начинает подпревать. Вот. А так маскировка материя не промокающая, поэтому при движении, если нет ходового тента или дождь, она ничего не мочится. Все остается там сухое, если просушить. Ну все.